Когда мужчина вам рассказывает о светлом будущем, запомните, это не поступки. Когда мужчина вам обещает, это тоже не поступок. Когда мужчина уделяет вам время, внимание, сопереживает, сочувствует вашим проблемам, вашим задачам, это также не поступки. Поступки мужчины – это его действия, это его поведение. Я разделяю два поступка или два поведения мужчины. Первое – на, детка, мою карту или деньги и распоряжайся ими на свое усмотрение, как посчитаешь нужным. И второй поступок – у тебя проблема. В чем конкретно заключается твоя проблема? Я ее беру и решаю. То есть я ее беру физически и решаю на уровне поведения. Точка. Когда вы слышите от мужчины одни сплошные слова, обещания, это все пустозвон. Мужчину определяют его поступки. Все же остальное – это способы обмана женщины. Если у тебя есть проблема, предложи мужчине ее решить. Ты можешь просто попросить у него денег. Или сказать: ты знаешь, у меня проблема, помоги мне. И смотри на его поведение, смотри на его действия, как он будет себя вести. От этого зависит, насколько ты для него важная, ценная, любимая и нужная жизни женщина. А самое главное, в зависимости от его поведения вы поймете поистине, чего стоят его слова.